Метель, побег из дома маньяка. Всем привет, дорогие друзья. Это, ребята, сами ребята я, это Апельсинчик, а это, ребята, Метель. Так, я так понимаю, от создателя Skubaran Vape, потому что я не помню, мне попадалось, наверное, каждый раз, когда мы вот играли в Skubaran Vape, каждый раз в начальной заставке там реклама выскакивает, какая-то типа, господи, не Skubaran Vape, а установка, чтобы, вообще установить метель. Не знаю, но это интересно. My work took a little bit more time today, and I had to go home at night. There was a snowstorm. That's why I wanted. Давайте, я не знаю, может пропустить можно. Вот. Слушайте, а подождите. А давайте послушаем, ладно. Короче, ребята, ставьте лайки, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал, прожимайте колокольчик. Так. Метели, ребята, да? Господи, вот. Я, ребята, в принципе, я никогда, в принципе, не играл в метель, кстати говоря, вот. Вот серьезно. Так. I was paralyzed with fear and sped up. I looked back and saw that someone was chasing me. I ran as fast as I could. He was also running, trying his best to catch me. At some moment, I fell face into the snow. I stood up very quickly, but it was too late. Someone rapidly pulled my shoulder. I've seen only a shadow because I was knocked out with a strong punch. I have no idea how much time I spent unconscious, but I woke up in a cold, old building. О боже. Все. Скубурновая игра. Пауза. Настройки. Чувствительность. Боже. Что с ней назад? Продолжить. Так, во. Так, ну что, давайте, ребята, начинаем играть. Так. Так, я вам, ребята, в принципе, так скажу. Я никогда, ребята, не играл. Я, ребята, никогда не играл в метель. В смысле, от чего это нужно? Выбросы как? Я никогда, ребята, не играл в метель. Вот. О! Так. Продолжить. Так. Что делать? Блин. А чё я хожу-то на корточках? Я это не понимаю, блин. Что за прикол? Подожди. Так, вот, ребята, вот присед, видите? Блин, я что-то затупил. Дверь с электронным замком. Так, ребята, метель, да, ребята, метель, так. Да что за бред, я не понимаю, что он не хочет?
Метель, ребята, да, вот такая метель. 6. А что 6? Что за бред? Панель управления выключена. Подождите, что? Панель управления выключена. Так. Панель управления выключена. Так. Что я дерну? Это что ли? Что делать, я не понимаю. Рыба собрана 1 из 2. 1 из 20. Какая рыба? Что за бред? Какой электронный замок? Ты что на приколе? Что-то я ничего не понимаю. Подождите, может... 13.05.2012. Макс, вчера вечером на меня напали, а сегодня... Я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железные клетки. Я решил позабавиться со мной. Он бил меня током, на что его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату. Я в попытках найти выход. Входная дверь была. Натяжная заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать. Терминал открыть ее, не ванную комнату. После совершенного изучения комнаты я обнаружил питательный ход в комнату лифтом. Сейчас я заполнил эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт вверх, пока меня не вернулся. Я надеюсь, что наш путь к спасению скоро этот кошмар закончится. Пароль это север, а запад, восток, юг. 13.01.2012. Чё, блин? Чё за бред? Блин, чё за бред? Подождите. Шо я... Подождите. 6. Ну, ребят, я не знаю. Либо я еще не понял, либо что. Может, тут надо, лом найти, я так думаю, потому что это... Мне кажется, что надо, лом найти. А тут его нет. Чё за бред? Чё за бред? Молоток. Что мне он даст? Я... Ребят, знаете, я там, в общем, попался на какой-то ток. Я не знаю, я потом умер. А, ну конечно, да. Конечно. Заперто, блин, я ничего не понимаю. Что-то собаки
Да, конечно, собаки. Собаки гавкают. Что делать-то я? Отмычка. Нужно выбираться отсюда. Каким это образом? Ну, ребята, я не знаю. Если вы шарите за этой игрой, то напишите, ребят, ну... Пока что я ничего не... Ну, пока что, ребята, я не вдупляю. Ну, я не понимаю. Вот, правда, я не понимаю. Может, надо что-то зажать. Нет. Может, кому-нибудь этим молотком долбануть. Дверь с электронным замком. Каким это я образом должен сделать? Я не понимаю просто. Все. Я сдаюсь. Ладно. Ну, ребят, если вы шарите за эту метель, то напишите, серьезно, я ничего не понимаю. Может, какая-то подсказка. И что? Ща будем, кажется, все тут пробовать открывать. Я не знаю. Я, ребят, думаю, что это... Блин, я ничего не понимаю. Ладно, ребят, я думаю, что надо заканчивать, потому что я так ничего не понимаю. Ну, как не... Ну, ладно. Всем пока. Возможно, ребята, это не будет первой серии, потому что это тут... Ладно, всем пока.